проект в тишине постучался в двери. Аурайон, ты ко мне, верю и не верю. Ты пришел, деньжат принес, чрезвычайно много. Понял я, что все всерьез, сразу же с порога. А теперь не забывайте регистрироваться по ссылке в описании, и вы заработаете неплохие денежки. Вдруг, как в сказке, деньги пришли, рефералы доход принесли. Сколько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Где-то копейки я получал, об этом заработке даже не знал. И, наконец, я нашел Аурайон и деньги получил.